Добрый вечер. В прямом эфире АГТРК «Открытый вопрос». И я, Изида Чаня, ведущая этой программы. Одной из тем, которые бурно обсуждаются в нашем обществе на этой неделе, стала тема российских инвестиций в экономику Абхазии. Начало этому обсуждению положил 6-й российско-абхазский деловой форум. Тема была продолжена на круглом столе с участием депутатов парламента, экспертов, представителей бизнеса, политологов. Этот круглый стол провел вчера Фонд международного делового сотрудничества. У нас в гостях глава этого фонда Вахтанг Пипия и председатель партии Айнар Тенгиз Джопуа. Здравствуйте, Тенгиз. Здравствуйте, Вахтанг. Здравствуйте, добрый вечер. А Вахтанг, на этой неделе вы презентовали новую организацию Фонд международного делового сотрудничества, которая подписала договор с некоммерческой неправительственной организацией Институт Евразес, по-моему, я правильно произношу. Да. Главная задача вашей организации продвигать инвестиционные проекты, проекты стран, входящих в Евразийский экономический союз, прежде всего России. То есть речь идет о том, что требуется приложить усилия для того, чтобы инвестор пошел в Абхазию. На сегодняшний день меня интересует, располагаете ли вы хоть какими-то цифрами о том, по инвестициям, какие объемы инвестиций в Абхазии осуществляет Россия в данный момент? Или таких цифр вообще не существует? Спасибо, что вы нас пригласили. И, Зида, мы с удовольствием обсудим эту тему с нашими телезрителями. Если бы они еще были на прямой связи с нами, было бы еще интереснее, наверное. Я думаю, позаботиться об этом. Да. Я предлагаю. Что касается Фонда международного делового сотрудничества, руководителем которого являюсь я, оно было создано более 3 месяцев тому назад. То есть это не новая организация, но мы не стали его презентовать как политическую организацию, мы не стали его презентовать как новое содружество каких-то единомышленников. Но мы создали и начали работать. Самое главное, чтобы фонд приносил пользу для нашего народа, и в первую очередь в привлечении инвестиций российских в первую очередь, потому что Россия нас признала, Россия наш стратегический партнер. Естественно, через российские инвестиции, через российскую бизнес-элиту мы должны выходить на уровень стран Евразес. Да. И у нас Начало, я думаю, что неплохое. Мы подписали договор о сотрудничестве с Институтом Евразес. Это институт, который участвовал в создании вообще структуры Евразес как таковой. И поэтому считаем, что мы идем по правильному пути. Это первое. Второе. Мы сегодня рассматриваем проекты малого бизнеса, в сельском хозяйстве, в курортной сфере. И особо я хотел бы подчеркнуть важность промышленного сектора экономики в нашем народном хозяйстве имеется в виду. И, на мой взгляд, это очень важно сегодня внедрять в восточной части Абхазии. Ну, вообще, в советское время город Хорчал, мой родной, наш родной, с Тенгизом, мы, конечно, болеем за город, который сегодня сократился почти в 10 раз количество жителей. И для нас важно сегодня поднимать, воссоздавать то, что есть промышленного, то, что осталось от промышленного Творчала. Это, во-первых. Во-вторых, инвестпроекты мы рассматриваем, связанные с природными ресурсами, связанные с... Что значит вы рассматриваете инвестпроекты? Вам уже поступили какие-то? То да. есть у вас уже есть какой-то портфель проектов, да? Ну, от кого они поступили? От российских бизнесменов или от абхазских бизнесменов? Вы знаете, в основном пока есть проекты от абхазских бизнесменов, но вместе с тем у нас есть несколько больших мегапроектов, которые представлены и российским бизнес-элитой, я подчеркиваю, потому что интерес, к счастью,
проявляется бизнес-элитой в экономику Абхазии. Несмотря на то, что сегодня мировая экономика переживает кризис, глобальный кризис, и вместе с тем есть очень серьезные и полезные для нашей экономики инвестпроекты. Я не буду сейчас останавливаться на них, не будем, потому что тема есть, немного другая. Да. Есть вещи, которые пока мы не начнем делать что-то, не будем озвучивать, как некоторые озвучивать его в начале, потом. И все-таки я напомню вопрос. Делать. Есть у вас представление, то есть вы говорили о создании портфеля инвестиционного, еще каких-то вещах. Сегодня есть представление, какие инвестиции уже вложены в Абхазию? И, может быть, что они дали? Хотя бы на глазок. Я понимаю, что у нас нет статистики, нет очень многих вещей в стране. Ну вот хотя бы на глазок вы представляете, какие это объемы сегодня уже надо есть? Разделить инвестиции двух видов. Первое – это инвестиции, которые идут сегодня через бюджет. Я не о государственных инвестициях говорю, мы говорим только о частном бизнесе. Да, только о частном бизнесе. Конечно, мы понимаем, в какой части нашей страны и где должны располагаться некоторые проекты, чтобы не мешать курортному бизнесу. Курортный бизнес у нас развивается не только на берегу моря, он развивается и в горной части очень активно, на мой взгляд. От моего вопроса. Я думаю, что мы сегодня хотим развивать и горный бизнес, не игорный, а горный бизнес. Слава Богу. Боже упаси, игорного бизнеса мы закончили с ним в 2006 году, и мне кажется, в ближайший век его не должно быть на нашей территории. Но вместе с тем оно приносит большой доход в тех странах, где, наверное, пока нам рано его рассматривать. Ну, и если даже рассматривать, есть для этого укромные места, куда доступ несовершеннолетних нельзя. Сейчас горный вообще, я говорю пока, вы сказали, поэтому отвечаю. Мы рассматриваем бизнес промышленный, курортный и аграрный. Аграрный почему? Потому что сегодня, закупая продукты питания, овощи, фрукты, мясо, молочную продукцию, мы все сегодня завозим. Все наши деньги уходят в Российскую Федерацию и дальше. Да? Чтобы это не уходило, думаю, если мы сельское хозяйство разовьем до того уровня, чтобы накормить наших отдыхающих, то все деньги, во всяком случае 90% средств, с которыми сюда приходят наши отдыхающие, будут оставаться здесь. Вот к этому надо стремиться, и для нас это самая важная программа развития вот этой сферы. Что касается промышленности, промышленность во всем мире является локомотивом экономики, и его мы должны ставить всегда наперед. Считаю, что мы в первую очередь должны рассматривать в нашей экономике проекты промышленного производства. Я не буду добивать уже вас этим вопросом. Я поняла, что вы от него ушли. Поэтому давайте, вы дополнить что-нибудь хотите, Тенгиз? Нет. Тогда меня интересует, давайте мы с вами все-таки попытаемся подумать о том, почему инвестор не идет в Абхазию, какие внешние и внутренние причины останавливают его от вложений в столь экономически, экологически, географически привлекательную страну. Я думаю, с этим никто спорить не будет. Вот почему он не идет? Какие риски, да? Риск потерять свои активы. Основные факторы, сдерживающие инвестиционную деятельность или иностранных инвесторов в Абхазию, это факторы правовые, экономические, это факторы институциональные и политические или внешнеполитические, если правильно сказать, потому что фактор непризнания или частичного признания. То есть вы говорите о внешних причинах, да? Это имеет существенное значение. Что касается правовых факторов, то у нас пока четко не определены основные правила игры. Можно я вас чуть-чуть верну? Вот вы говорите, что фактор непризнания – это фактор, который препятствует приходу сюда. Безусловно, да.
Так. Но в данном случае я сейчас не говорю только о российских инвестициях, я говорю о инвестициях вообще иностранных как таковых. Это могут быть инвестиции из других стран. И фактор непризнания, конечно, существенно сдерживает тот инвестиционный потенциал, который можно было бы использовать в Абхазии. Пока мы располагаем лишь, можем надеяться только на инвестиции Российской Федерации. В этом плане там активное сотрудничество идет, и формируется и законодательство у нас, но тем не менее, сейчас вот недавно был закон, в 2013 году вступил в силу о инвестиционной деятельности. Кстати, очень хорошо подготовленный закон, очень хорошо структурированный, но писали его инвесторы. Что от себя, что очень о многом говорит. Там фактически... То есть он удобен для инвесторов, да, и плох для государства, да, так я понимаю? Ну, по крайней мере, он не отражает всех интересов государства. В частности, да. каких? Ну, вопросы национальной безопасности там не отражены, по крайней мере, не в той мере, в которой необходимо. Вопросы вообще экономические интересы Республики Абхазия. В Российской Федерации, если сравнивать с аналогичным законом Российской Федерации, этот закон более объемный, абхазский вариант. Но в России, чтобы мы понимали, там существует, помимо вот этого стимулирующего законодательства, подобно нашему, существует еще ограничительное законодательство в сфере инвестиционной деятельности. Это закон Российской Федерации о иностранных инвестициях в отрасли, имеющие стратегическое значение в целях обороноспособности страны и безопасности государства. Там этот закон ограничивает. Скорее всего, да? Да, там энергетика, там достаточно широкий спектр, начиная, там, естественно, военно-промышленного комплекса, но, что самое интересное, там есть средства массовой информации, телевидение, печатные издания. Там об есть, этом у нас вообще никто не думает, да? У нас там есть геологическое исследование, разведка и добыча углеводородов. Ну, сейчас я долго перечисляю, но, по крайней мере, основные такие стратегически важные отрасли там отражены. И в нашем законе они не отражены. У нас, да, в нашем законе они не отражены. Более того, наш закон более либерален по отношению к инвестору, потому что предоставляет ему, если вот в данном случае сравнивать с аналогичным законом Российской Федерации, больше преимуществ. В частности, в нашем законе там предусмотрены два вида преференциальных проектов, один приоритетный, второй льготный. При этих проектах ставки налога на прибыль и налога на имущество нулевые. В России, значит, есть определенные ограничения. В Абхазии этих ограничений нет. В России в течение 7 лет максимальный срок инвестор может не уплачивать налог. У нас же, например, указано просто на весь период окупаемости проекта. А вот, например, в таких отраслях, как добыча нефти, с учетом эксплуатационных расходов огромных, там период окупаемости проекта, он практически тот период, пока в этой скважине есть нефть. То есть, фактически, можно сказать, что мы вообще этих налогов не получим. В этом плане он очень либеральный, да, единственное... ощущается отсутствие интересов государства в этом законе. И вот в связи с этим, что я хотел сказать, у нас такой дисбаланс в правовом поле образовался, где интересы инвесторов, они становятся выше, чем интересы публичные или интересы государства. Это не очень хорошая ситуация, когда подобная ситуация возникает. Поэтому в нашем обществе очень часто начали говорить, я тоже говорил на круглом столе, о так называемой инвестиционной экспансии. Это вполне так естественное явление. Чтобы этого не допускать, очень важно, чтобы был баланс. Если этот баланс существует в в правовых актах, которые регламентируют правоотношения в сфере инвестиций, тогда эти инвестиции и вообще проекты, которые в рамках этих реализуются, они будут более долговременными, более прочными. Что касается экономических факторов, институциональных, там эти проблемы, честно говоря, существуют не только в Абхазии, но существуют и в России. Там институциональный фактор – это сложные отношения инвесторов с госаппаратом Абхазии, с государственными чиновниками, это излишний бюрократизм, это
большой объем теневого сектора экономики, потому что инвестор, который попадает в Абхазию, он, безусловно, не захочет работать в теневом секторе экономики, в отличие от обычного предпринимателя в Абхазии. Обычному, да, нашему предпринимателю проще, инвестор на это никогда не согласится. То есть очень много факторов, которые негативно отражаются на инвестиционной деятельности. Но эти факторы исключительно не абхазские, эти факторы, они такие же российские, в России такая же ситуация, но за исключением, может быть, вот фактора внешнеполитического, мы ничего нового не придумали. Там такие же проблемы. И то, что сегодня в Абхазии очень часто стали говорить о защите своих национальных интересов, мы, честно говоря, не так громко говорим, как это сегодня говорят в России. Да. Потому что это очень часто стало звучать в России на самом высоком уровне, что защита национальных интересов является приоритетным направлением, в том числе в части иностранных инвестиций, поступления в страну иностранных инвестиций. Что еще очень важно, если мы говорим о иностранных инвестициях, там есть прямые иностранные инвестиции и портфельные. Наибольшую опасность вот, с точки зрения безопасности представляют именно прямые иностранные инвестиции, потому что компания, которая осуществляет инвестирование, она получает полный контроль над теми предприятиями, которые существуют в стране реципиента. Мы уже перешли к опасениям, да? Ну да, мы говорим, как бы, да, у нас. какие угрозы могут быть. Давайте попробуем сперва все-таки о внешних и внутренних факторах, которые мешают бизнесу Абхазии, а потом мы перейдем на угрозы, которые таят в себе инвестиции, если таковые существуют, если возможно, да? Ну да, внутренние факторы – это криминогенная ситуация. Сложная криминогенная ситуация, это, вот я говорил, излишний бюрократизм, очень высокая иногда порой бюрократическая рента, это попытка влезть. Наверное. Да, ну я в данном случае говорю о ней. Попытка влезть в бизнес, абсолютно необоснованный. Попытка вовлечь инвестора в различного рода сомнительные проекты, да, и... Я бы тут еще назвала, наверное, суды, которые... Ну, слабая судебная система, да. да, фактически инвестор, попадая в страну, он надеется на поддержку и защиту. У него такой поддержки зачастую нету, и защиты нету. Даже он не всегда получает защиту со стороны государственных органов власти. Это, конечно, серьезно отражается на инвестиционной привлекательности страны. У нас очень сильно монополизирован тоже наш рынок, очень сложно попасть в какую-то определенную отрасль. У нас на неформальном уровне осуществляется ценообразование, очень сложно влезть в какой-то рынок с более дешевой, более низкой ценой, просто вам этого не дадут сделать. То есть у нас вот своеобразные внутренние условия есть, которые в каких-то случаях эти условия понятны для российского инвестора, потому что он через это прошел 90-е, сложные там 90-е, нулевые годы. Но есть моменты, которые он вообще понять не может. Так что это, безусловно, все это наши проблемы, это не проблемы иностранных инвесторов, это мы должны решать, и пока мы их не решим, вряд ли всплеск инвестиций в Абхазии будет. Я вот чувствую, у Вахтанга есть что добавить. То есть вы с ним полностью согласны и добавить ничего не хотите? Нет, да? ну, что касается закона инвестиционной, то, что было принято в прошлом году, позапрошлом году уже, я не принимал участие, но думаю, что это первый как бы плод, который мы создали для того, законодательную базу, которую мы создали для инвестора. До этого была льгота на налог на прибыль. Если человек вкладывал больше $1 миллиона, он имел возможность отсрочить платежи по налогу на прибыль и налогу на имущество. Я не совсем согласен с тем, что у нас нет никаких льгот для иностранного инвестора. Думаю, что льготы есть, да, льготы есть, достаточно большие, но вместе с тем почему-то очереди нет. Сегодня очереди нет среди инвесторов. Никто не встает, да, помним мы эту фразу. Да, это я говорил. Почему так происходит? Это подтвердил и профессор Мау у нас на форуме. Мы говорили вчера об этом. Ну, значит, что-то мешает. То, о чем Тенгиз сказал, я совершенно с ним согласен. Но вместе с тем у нас, на мой взгляд, созданы, в первую очередь, создана стопроцентная безопасность внешняя. Имеется в виду вот эта объединенная группировка войск российские совместно с нашим Министерством обороны уже создали щит, как говорится, колпак над Абхазией, и мы абсолютно обезопасены от внешнего врага.
Хотя вокруг нас происходит очень много нехороших процессов. Сейчас вот видите, что происходит в Сирии, что происходит вообще на Ближнем Востоке. Это не очень далеко. По прямому, если смотреть, то это всего там 800-900 километров от нас. Лучше не до говорить, границ. Да, лучше не будем говорить. Это первое. Второе, что касается внешних угроз, там у нас все как бы нормально. Внутренние угрозы тоже делается многое сегодня, несмотря на первоначальный текст договора по ИКЦ, да, вот это информационно-консультационный, координационный, я его называю консультационным центром, и там тоже у нас, я думаю, будет подписание, и это будет приносить пользу во внутренних угрозах. И мне кажется, что мы идем пока по правильному пути в плане привлечения инвесторов. Но вместе с тем все равно что-то в законодательной базе, наверное, не хватает. Вы думаете, именно в законодательной базе наверное, все-таки в законодательной базе не хватает. Почему не приходит инвестор? Ну, кризис – это один вопрос. Это самый главный, наверное, вопрос, все-таки кризис. Но вместе с тем, находясь в очень интересном геополитическом положении, Абхазия сегодня она должна стать коридором между Европой, Азией, между Юго-Восточной Азией и Севером. То есть местоположение очень интересное. Берег моря. Мы должны здесь уже иметь инвестиционные проекты по портовому хозяйству, по инфраструктурным делам. Конечно, я с Тенгизом согласен, инфраструктурные какие-то проекты касательно железной дороги, касательно аэропорта, каких-то у нас других очень комфортных условий в плане природных, да, нельзя отдавать на откуп частным инвесторам. Везде это должно быть под контролем государства. Это первое. Второе, мы должны привлекать инвестиции в плане государственно-частного партнерства. Это очень важно, очень интересно по такой программе работать. Ну, наверное, сегодняшняя власть, она обещала много реформ, и я думаю, что к этому мы потихоньку будем приходить. Несмотря на то, что последние 3-4 года у нас в плане создания инвестиционной привлекательности не очень много было сделано, так скажем, да. Ну, будем надеяться, что... Если судить по закону, о котором рассказывал Тенгиз, но этот закон разрабатывался еще задолго, еще в 8, 9, 10 годах, я помню, парламент еще тогда разрабатывал, и исполнительная власть принимала активное участие в этом. Ну, родился закон только в 13-м. Что касается того вопроса, что вы задали, объемы инвестиций, насколько они соизмеримы с теми возможностями, которые у нас есть из ИДА, я, например, оценил бы ситуацию таким образом. Если помните, 7-й, 8-й год, особенно после признания, у нас очень высокая активность инвесторов была. Потом вдруг кризис 9-го года нам очень серьезно помешал. Потом какие-то другие, наверное, условия нам мешали. Сейчас кризис 2014 года, пока он тоже мешает. Это во-первых. Во-вторых, все те угрозы, о которых сказал Тенгиз, я совершенно с ним согласен. Но объем инвестиций сегодня, частных инвестиций, я не знаю, кто может такую статистику вести. Во всяком случае, я не знаю, какие объемы инвестиций сегодня. Да, у меня нет таких. Государство не имеет таких. Да. Да. Если позволите, я ставлю свои 5 копеек тоже по поводу того, почему бизнес не идет. Мы, собственно, говорим больше всего о российском бизнесе, о другом бизнесе
обсуждать эту тему, к сожалению, пока невозможно. Вот вы сказали сейчас тоже ключевую фразу. К сожалению, я думаю, что с этим, вот когда мы говорим о внешних факторах и о непризнанности Абхазии, в Абхазии создано очень хорошее, очень комфортное поле для российского инвестора. Почему он не идет? На мой взгляд, причина тут, ну, помимо того, что у нас нет коммуникации, у нас тут достаточно серьезная криминогенная ситуация, история с Вусиком, с Варовым, с Климантовичем. Все это, конечно, отрицательно влияет на имидж Абхазии, но мне кажется, что все-таки он не идет, потому что нету конкурентной среды. Когда инвестор чувствует, что его место кто-то может занять, появляется совсем, ну, если хотите, если угодно, охотничий азарт. В конечном итоге мы люди, и все мы делаем, что бы то ни было, из какого-то драйва. Мне кажется, вот эта вот наша непризнанность, она создала очень комфортные условия именно для российского бизнеса в Абхазии. И именно это, с одной стороны, вот такое противоречие странное, с одной стороны комфортные условия, с другой стороны он не идет, потому что он чувствует, что ну, никто это место не займет на этом пространстве. Я бы так не оценил ситуацию. Пожалуйста, но, давайте. Скажу, наверное, все-таки складывать всю ответственность на российского инвестора, который не приходит к нам. Не ответственность, я пытаюсь согласен. Обсудить условия. Мы сегодня обсуждаем то, что мы должны и можем создать. Так? Какие комфортные условия мы должны создать для того, чтобы железная дорога, аэропорт. Мы можем это создать. Правоохранительная система, защита в судах. Почему, то есть это все, но это не только инвестору нужно, это и нам нужно. Частное партнерство, оно очень привлекательно во всем мире. И, на мой взгляд, это сегодня может стать локомотивом поднятия нашей экономики. Очень многие инвесторы интересуются. Вот мы можем вот там-то участвовать вот в этой государственной программе. Вот мы можем вложить вот туда-то, туда-то с государством вместе, не опасаясь те проблемы, которые назвал Тенгиз, криминогенные и так далее. Конечно, государство в этом плане, где оно будет участвовать, там эти опасения минимизируются, да? Что касается вот сегодня курортной сферы, на мой взгляд, сегодня у нас созданы условия для того, чтобы отдыхающий здесь более-менее был в безопасности. А в других странах, где мы бываем в курортных странах, да, и слышим, смотрим, читаем в интернете, те же форточки ломать, те же это как бы если не мы то возьмем преступление. Египет, то там еще похлеще схемы есть. Вместе да? с тем Наши туда летают и летали до последнего времени. Что касается нас, что-то нам мешает. Сегодня сказать о каком-то готовом таком рецепте, да, для того, чтобы инвестор завтра встал в очередь в Абхазию, у меня пока нету, но с каждым днем мы стараемся предлагать те возможности, которые нужно создать каждому. У каждого инвестора свои проблемы. Они возникают здесь. Вот он пришел, да, совместно с кем-то создал какой-то бизнес. Завтра его могут там оттянуть. Мы это видели до свидания. Много раз, да. То, что вы назвали, наверное, и это имеет место, да. И в дальнейшем, конечно, тут самое главное роль государства в том, чтобы создать комфортные условия. Комфортные условия создаются тремя путями. Первый путь – это создание законодательной базы. Второй путь – это безопасность инвестиций и их защита, которую мы вчера обсуждали очень активно. Принимали участие многие наши политические организации. И у каждой политической организации было свое предложение. И мы все это обязательно обобщим и поставим, естественно, перед руководством какие-то вопросы, которые должны решать государство, мы их будем ставить. Что касается дальнейшего создания инвестиционного портфеля, о котором мы вчера говорили, конечно, многие уже занимались этим вопросом. Министерство экономики занималось и прошлое, да, и сегодня, наверное, тоже занимаются. Инвестиционный портфель, он настолько должен быть доступным для инвестора во всех его проявлениях, да, проявлениях имеется в виду
Что я имею в виду? Инвестиции, они просчитываются, и просчитываются все риски. Риски коммерческие, риски безопасности и так далее. Но если мы максимально комфортно это все создадим, я думаю, что инвестор пойдет. Инвестор пойдет. Ну вот на этом деловом форуме я как бы не могу уйти от этой темы. Многие российские бизнесмены увязывают принятие закона о продаже жилья с инвестиционным климатом. Я подчеркиваю, именно о продаже жилья. Это очень важно понимать, что мы говорим именно о частном жилье. Готова ли страна к принятию такого решения? Вот сегодня, сейчас готовы мы вообще осуществлять все это? Или не политически, готовы? ни экономически, ни демографически к этому не готовы. Потому что, по сути, на самом деле, инвестиции могут быть в жилье. Российская Федерация обладает, Россия в частности, огромным инвестиционным потенциалом. Она очень достаточно агрессивно в близлежащих государствах граждане активно скупают жилье. Это происходит ситуация, в частности, в Финляндии, очень в Черногории. Черногория вообще уже называется... Ты сейчас мировой опыт какой-то приводишь, да? Я сразу хочу начать с этого. Черногорию сейчас называют Москвой на море. Москва на море. Москва на море, да. К чему приводит такой опыт? Люди пытаются вложить деньги, кризисные условия в экономике вынуждают их вложить деньги в недвижимость за пределами страны, потому что в России это сейчас тоже очень сложная ситуация, это как бы нормальное явление. Но к чему оно приводит в тех странах, где это происходит? Начинают молниеносно расти цены. Цены увеличиваются в 2 или в 3 раза. В Финляндии, в частности, сейчас недавно парламент страны был намерен рассмотреть вопрос о ограничении продажи недвижимости гражданам России. Потому что в Финляндии, если жители Финляндии могут заплатить за дом 100 тысяч евро, гражданин России может без разговоров отдать 200, 250, 300 тысяч евро. То есть они становятся неконкурентоспособными. Да, абсолютно неконкурентоспособны. В таких условиях открывать рынок недвижимости внутри страны в данный момент, сейчас я, по крайней мере, говорю о экономических аспектах, открывать рынок недвижимости с учетом нашей покупательной способности, с учетом тех кризисных явлений, которые происходят в нашей стране, это абсолютно, на мой взгляд, недопустимо. Так как, скорее всего, рынок точно так же будет развиваться у нас, как и в других странах, может быть, не так активно, не в таких цифрах, но, тем не менее, все равно рост цен будет. Будет скуплена вся прибрежная зона, потому что она является более комфортной зоной для проживания, наиболее ликвидное жилье находится там, и постепенно мы будем оттянуты в предгорную или горную часть Абхазии. Сейчас как бы... Таким мирным путем, да? Без царя, это батюшки, как бы рыночные механизмы, а мы не можем их остановить. Рыночные механизмы, они как бы объективно. Еще один аспект, конечно, очень важный. Кстати говоря, в экономике очень часто говорят, экономические аспекты еще затронут, там говорят, что если мы откроем рынок недвижимостью, очень будет серьезный мультипликативный эффект для экономики. На самом деле, в действительности, если проанализировать ситуацию, у нас строительная индустрия, которая существует в Абхазии, она, стройматериалы, на основании которых происходит строительство, они фактически импортные. Значит, деньги, которые будут получены, они уйдут частично в Россию, частично в Турцию, потому что стройматериал мы оттуда завозим. Что касается рабочих мест, то мы прекрасно знаем, какая ситуация у нас с рабочими местами. У нас либо жители Средней Азии работают на этих стройках, либо жители Западной Грузии. То есть ты хочешь сказать, что место рабочих это тоже не принесет, да? Я хочу сказать, что тот эффект, который предполагается, о котором говорят, будет не столь значительным, как его ожидают. Да, я, честно говоря, не понимаю, какой эффект ожидают. То есть, как бы цифровых показателей в этом никаких нет. Пока нету, но как бы мы говорим, мы даже не знаем, насколько активно будет этот рынок развиваться, если его открыть. Судя по тому, что это самый выгодный рынок недвижимости для бизнес-проектов, да? То он, скорее всего, рынок жилья, опять же, вот недвижимость нам навязали слово, и мы так по нему хорошо идем. Да, Вахтанг, я чувствую, хочет чуть-чуть возразить, нет? Еще один момент, который я хотел бы добавить, уже исключительно там политический и демографический, что в этом случае ситуация будет кардинально меняться, причем она изменится очень быстро. Мы уже этот процесс
регулировать и контролировать не сможем, причем принимая во внимание, какие возможности у наших государственных органов есть, вообще системы власти, регулировать и контролировать ситуацию, я боюсь, ситуация осложнится в максимально короткие сроки. И мы окажемся просто в критическом меньшинстве. Мы сегодня и так, у нас значительно меньше, чем те цифры, которые нам преподносят. Через 5-10 лет мы окажемся еще меньше, чем были предвоенное время. Естественно, в данном случае мы не говорим ничего такого противоестественного, за что, например, кто-то в России должен обидеться. В Российской Федерации, кстати говоря, Дмитрием Анатольевичем Медведевым, сейчас мне сложно сказать, в 2012 году был принят закон о ограничении продажи недвижимости иностранным гражданам в приграничных зонах. Да. Это вполне нормальное явление. Если, каждое государство защищает себя. Это нормальные механизмы. Да, естественное явление. Если в масштабах Российской Федерации с ее огромным потенциалом и такая угроза существует, то что говорить нам? Тенгиз, но вот есть еще и такие бытовые причины, собственно говоря. Состояние наших коммуникаций, нагрузка на электросети, вода, канализационная система. Все это, я, собственно говоря, когда задавала этот вопрос, я больше говорила о вот этом. В состоянии ли же наша страна сегодня вот строятся большие дома, строятся целые городки, возникают системы с обыкновенной коммуникацией. То есть эти люди не берут же на себя, строители, которые лоббируют там эти проекты, они не берут на себя вот заботу о коммуникации. Они вот строят это жилье, пытаются его продать, и все остальное состояние дорог наших их, собственно говоря, не интересует. Легко подключаются к коммуникациям. Легко к нашим коммуникациям, старым, изношенным. И как бы я сталкивалась уже с этими проблемами, когда строились дома, и жители ближайших в Синопе, вот у нас вот жуткая проблема, у нас селектор много лет течет, и я понимаю, что появляются новые дома, в этих домах появятся жители, и наше море сегодня является одним из самых загрязненных, как нам сообщили. Вот меня даже вот такие бытовые вопросы интересуют. Ну, это, боже упаси, не дай бог, у нас море чистое, нормально, это только в районе санэпидстанции, по-моему, где-то здесь закрыло, в районе МВО. Я что хочу сказать? Первое, с моими аргументами нет. Частично, может быть, есть резон как бы рассматривать те проблемы, о которых вы сказали, о которых Тенгиз сказал. Первое, с чего я хотел бы начать, рассматривая эту тему, мы здесь уже как-то общались в прямом эфире на эту тему отдельно, да. Я хочу подчеркнуть, что мы говорим сегодня, вся страна обсуждает тему, которая пока не имеет под собой никакой законодательной базы. Да. Первое, с чего бы я начал. Вообще, есть ли проект закона о недвижимости? Нет, его нету. Мы беспокоимся, его продавливают. Извините, сегодня в стране более 5000 спорных квартирных вопросов в судах. Да. Это вот озвучивалось здесь у вас на телевидении. Да. Это о чем говорит? 5000, где спорных квартир, домов, по всей вероятности, гораздо больше, в 2-3 раза больше продано, так? И люди, они их оформили там на всякого рода вы говорите о махинациях, незаконных. Нет, на юрлица, на доверенностях, на всякого рода таких там родственных и брачных делах, как говорится, фиктивных, да? Махинации. Чтобы их не было, их надо упорядочить или нет? Ну, вообще-то это, на мой взгляд, делается другим образом. Каким? Но это совершается запретительными мерами? Я не согласен. Должно каким-то образом... Тогда мы должны говорить, что в этой сфере у нас полный непорядок, мы должны навести порядок. Так? Да, обязательно. Первое. Хорошо. Это одна. Вторая тема. Я подхожу к этому вопросу как экономист. То, что сказал Тенгиз, есть моменты, где я не совсем согласен. Во многих вопросах мы с ним единомышленники стопроцентные. Но в этом вопросе есть у нас противоречия. Я уверен в том, что мы и в этом тоже найдем точки соприкосновения и сделаем все правильно. Сегодня некоторые озвучивают, знаете, вот кто-то больше патриот, кто-то меньше. Нет, ни в коем У абхазцев, по-моему, такого не должно быть. Не патриотов, я абхазцев не знаю. И кто не заинтересован сегодня в том, чтобы абхазцев в нашей стране стало 17%. Думаю, что никто. Так? Первое.
надо создать защитные механизмы, которые будут регулировать вот эти взаимоотношения. Первое и самое главное – это не предоставление, категорическое не предоставление гражданства нашей страны. Второе. Жилье – это одна из сегментов вот этой сферы недвижимости. Потому что в недвижимости три сегмента. Первое – недвижимость коммерческая, которую мы продаем, которую там рассматривают на уровне парламента. Да нет, не только на юридические лица, можно и на частные. Вот, это первое. Второе. Мы сегодня спокойно рассматриваем продажу недвижимости производственной, так? То есть объекты разрушенные и так далее. Рассматриваем? Да, рассматриваем. А почему мы не можем сегодня рассмотреть вот эти разбитые дома, которые сегодня стоят? Почему мы не должны разрешить? Почему не должны? Скажите, пожалуйста, почему мы не должны рассматривать продажу? Первое, говорю, это вторичное жилье, да, которое сегодня 23 года мы с этими домами ничего не можем сделать, не можем, потому что у нас нету средств, да, следы войны никак не можем зачеркнуть. Почему в Очимчире сегодня в прибрежной зоне глава администрации начал расчищать вот это вот остатки, как говорится, военного времени? Это очень правильно. Мы должны по этому пути идти. Мы должны в ближайшее время, до начала будущего сезона, вот эти следы войны убрать. В конце концов, каким путем? Первое. И самое главное, на мой взгляд, вот это надо рассматривать и продавать. Второе. Что касается первичного жилья, я не лоббирую, боже упаси, никого. Никакой бизнес не лоббирую в Абхазии, потому что я не участвую в этом деле. Что касается первичного жилья, почему вы не считаете, что в этой сфере нельзя занять наших граждан? Не среднеазиатских граждан, которые сегодня находятся, а наших граждан. Если они будут хорошую зарплату иметь, с удовольствием будут работать, чем сидеть там. Но между тем заняты не наши граждане во всей этой сфере, строительной сфере. Здесь тоже есть возможности разграничения. Вот сделаем таким образом. Если наш гражданин работает на этом предприятии, то налогообложение должно быть другое. А если приезжает, работает там... То есть метод кнута и пряника, ничего понятно, подобного, я бы не сказал. Метод свой гражданин, не чужой. То есть аналоги мировой практики, ничего нового не надо придумывать. Эту сферу мы должны развивать. Это никто меня не переубедит в том, что у нас завтра все встанут в очередь и будут покупать недвижимость, имеется в виду жилье в Абхазии. Сегодня в Сочи квартиры за нашей границей сразу, да, квартиры гораздо дешевле, уверяю вас, чем у нас в новом районе. Гораздо дешевле. Почему мы всего, вот я сейчас, идя на прямой эфир, видел репортаж, молодая семья сегодня нуждается в жилье в Сухуми. Им даже говорили, что езжайте к себе там. Нельзя так подходить, я так считаю. Мы мне показывают, что у нас время эфира истекло, давайте скомпонуемся. Строя новое жилье, мы отдаем городской администрации, у них нету. А чем им предоставлять жилье этим вот многодетным семьям или там молодым семьям? 20-30% от объема строительства они должны получать. Администрация распределяет вот этим людям. Вот где надо нам поработать и получать, как бы, я прошу прощения, много говорю. Тенгиз, если можно покороче, вот я точно знаю, что у вас есть аргументы против, да, того, что говорил Вахтанг. Если нету, то нету никаких проблем, да? Нет, у меня аргументы, конечно, против есть. Я понимаю, что сложные социально-экономические проблемы в нашей стране с жильем, да, но даже если вы там 20-30% начнете распределять, чтобы построить один 90-квартирный дом, нам надо будет построить 3 90-квартирных дома для иностранных граждан. Мы должны понимать, что рано или поздно человек, живущий на территории Абхазии, он все равно захочет абхазский паспорт, потому что он будет, при отсутствии он будет ограничен в своих правах и возможностях. Это вполне естественное человеческое желание.
А если это паспорт возникнет, завтра ситуация может быть любой Тогда вопрос. да, конечно. Да. Никто же не говорит, и что эти паспорт... угрозы, они сохраняются, они будут всегда существовать. И прежде чем принимать подобного рода решения, необходимо изучить ситуацию. Я лично считаю, что вопрос продажи недвижимости слишком преждевременен. Вообще Да, даже его обсуждение. конечно, он не подготовлен ни на законодательном уровне, ни на каком Я считал, что надо на законодательном уровне, с этого надо у вас начинать. просто немного разные позиции. Так-то мы все понимаем, что продавать жилье сегодня мы не готовы к продаже жилья. Второй Надо вопрос у подготовиться всех. к этому. У вас позиция, что надо подготовиться, у Тенгиза позиция, что вообще этого не надо делать. У Тенгиза тоже так. Пока рано. Пока рано, я чувствую, его рано что-то совсем другое. Да. К сожалению, есть вопросы, которые мы не успели проговорить более подробно, более... наше время в эфире подходит к концу, но прежде чем попрощаться, я все-таки хочу штрихами обозначить и свою позицию. Инвестиции – это не благотворительность, инвестиции – это бизнес, на мой взгляд. Я думаю, я говорю прописные истины. Задача бизнеса – извлечь максимальную прибыль при минимальных вложениях. Думаю, что именно с этой точки зрения мы должны подходить к проблематике инвестиций и инвестора. И не забывать самого главного, что помимо иностранных инвесторов есть наши внутренние инвесторы. И относиться к ним ничуть не хуже, чем к иностранным инвесторам. Лучше. Сегодня в прямом эфире ГТРК свою точку зрения на вопросы, связанные с инвестициями, высказали глава фонда международного делового сотрудничества Вахтанг Пипия и председатель политической партии Айнар Тенгиз Джопо. До свидания, хороших выходных. Спасибо за приглашение.